Ну, вот немного возвращаясь уже к принятому закону, каждый раз, особенно в это время, ближе к годовщине, мы часто слышим, что те личности, в первую очередь, которые трудились над принятием этого закона, их потомки где-то как-то вскользь, может быть, озвучивают какие-то претензии друг к другу, кто-то видит больше заслуг там, своего отца или деда в этой работе, кто-то меньше. Как вы относитесь к подобным спорам и вообще как на это реагируете? Знаете, я могу там не все фамилии перечислить, понятное дело, там, но уж точно я скажу, что кто бы что ни говорил, как бы ни говорил, да, каждый житель Ингушетии того периода, каждый житель соучастник этого процесса. Почему? Потому что не было того человека, кто сказал бы, это не нужно. Все хотели, раз. Не было того человека, кто не радовался этому событию. Это два. В том, что люди плакали от этого события. Это два. Третье, не было человека, который не хотел бы участвовать в помощи, в организации, потому что многие собирали и средства, даже по тем самым тяжелым временам, скудные средства собирали для того, чтобы помочь людям поехать, приехать. Там. Многие поставляли свои автомобили бесплатно, возили целыми днями людей. Поэтому здесь нельзя говорить, кто меньше, кто больше. А того периода наши предприниматели, люди, у которых были деньги, они довольно серьезные деньги давали на то, чтобы помочь этим людям. И в оргтехнике, и в других. Там же очень сложно было даже найти бумагу, там, чтобы распечатать определенные там, постулаты, да, или выкладки. И многие люди, которые там и юристы, и кто понимал, у кого было хорошее образование, они совершенно бескорыстно участвовали в этих проектах. Поэтому нельзя сегодня говорить, там, кто больше, кто меньше. Но уж точно патриархами этого направления, пусть там на меня не обидятся те, кого я не назову, патриархами, идеологами, и кто это все повел, почему? Потому что как бы там кто ни помогал, все равно должен быть человек, который поведет это все. Это, конечно, были и Богатырев Бимбулат, и Костоев Ибрагим, и Сейнароев Бексолт, и Далгаштолт Наурбиев Салман, которого нету, Далгаштолт там, Костоев Беслан, Костоев Иса, и очень много людей, которые именно, даже мы сейчас смотрим там фотографию там, на Красной площади, да, там присутствует там и Пошев, Ахмед Хаджи, там, и другие, и религиозные деятели тоже. Ведь они же все участники этого процесса. Да, кто-то был вхож в кабинет, кто-то был с учетом своего там, того периода положения, будучи депутатом Верховного Совета РСФСР, был более вхож в кабинеты. Но это не говорит о том, что другие не участники процесса. Мне неприятно, я в прошлом году, когда тоже собирал, там, тоже пытался сказать, там, мне совершенно неприятно, когда кто-то говорит, я больше принимал участие. Все принимали участие. Ну что, Зурабов Муса не принимал участие, или Кадзоев Иса не принимал участие, что ли, в этом процессе? И все принимали участие. И если тому же Богатыреву, Бимбулату, или Костоеву Ибрагиму, или Сейнарову Бексолту было что занести, чем обосновать в кабинеты, документ представить, то эти все это делали целое. Это народ делал это все. Народ их делегировал, народ им дал полномочия идти вперед с этими вопросами. И от них я не слышу там какие-то вопросы, что кто-то не участвовал или участвовал. Но тем не менее, я еще раз повторяю, весь народ участник процесса. Весь народ. И здесь нельзя делить там, у кого больше славы или у кого меньше славы в этом вопросе.